Кашель – явление нередкое, и многие считают, что могут справиться с ним самостоятельно, например, с помощью народных средств или разрекламированных препаратов. Это опрометчиво, ведь кашель является одним из наиболее распространенных симптомов самых разных болезней, и средства для лечения одних не подходят для других. Так что же такое кашель и как его лечить? Кашель – это, наверное, скорее всего, какой-то защитно-приспособительный механизм, который направлен на очищение нижних дыхательных путей от всего ненужного. Кашель может быть симптомом различных болезней, различных органов и систем. Например, при паразитарных заболеваниях. Чаще всего кашель является проявлением каких-то простудных заболеваний, вирусной или бактериальной этиологии. Главная функция кашля – очищение дыхательных путей. Кашель является абсолютно нормальным и даже необходимым процессом. Итак, с помощью кашля удаляется мокрота из бронхов, и это полезно. В таких случаях назначают отхаркивающие средства. При сухом кашле его надо смягчить и уменьшить обезболивающими препаратами. Их надо применять на ночь, чтобы кашель не мешал больному спать. Препараты от кашля пользуются повышенным спросом в основном в осенне-зимний сезон, и весенний также сезон характеризуется повышенным спросом, потому что влажно, холодно, люди пристужаются. Средства от кашля делятся на 3 основные группы. Первая – противокашлевые средства, которые применяются при сухом кашле. Вторая группа – это препараты, которые разжижают мокроту. К третьей группе относятся отхаркивающие средства. И последнее – нельзя давать противокашлевые препараты, если неизвестна причина кашля. Этим можно серьезно ухудшить положение больного. Также без назначения врача не следует пользоваться антибиотиками. Они не помогут, если кашель вызван тем или иным вирусом.